Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Ну-ка давай как ролик Бафи, со мной Кристина. Это шашлычки, мы на шашлыках с Кристиной номер 2. Что-то они там с ума сходят, ладно. Короче, Кристинка, скажи всем привет. Здрасте. Здрасте. Моя радость. Ну куда ж пицца идет, смотри. Она делает костер, я катаюсь на ее гелике. Кстати, кто катался на гелике, пишите в комментах лайкусики, не забудьте ставить. А то последнее время вижу, что у меня вообще никто не смотрит мои видео. Секунду. Ребята, в последнее время мои видео вообще никто не смотрит. И даже не ставят под него лайки. Вы что, просто подписались на меня? Вы на колокольчик даже не нажали? Так, подписочка и колокольчик быстро, я жду. Какая погода хорошая. О, вы уже подписались и нажали на колокольчик. Молодцы, поехали дальше. Фу, блин. Я, конечно, не популярный блогер. Хочу набрать до мая 40 подписчиков. Даже давайте 50, ребят. Я вам говорила в одном это видео, но еще не выложила его, а уже выложила. Выложу. Сейчас я просто без Wi-Fi сижу. Что-то они там ругаются. Она опять его сейчас ударит. Ты куда пошла? Сейчас она позовет людей. Катя. Кристина. Иди сюда. Вернись Я сюда. к ней поехала. Пепел бросил, понимаешь? Так нельзя всем. Футбол проиграли. Так, короче, футбол проиграли. О, Кристина, может пробежечку сделаем? Не, ничего не знаю, что ребятам заснять. Больше ему водки не наливать, понял меня? А он не наливал. Дэйс. Пошли бегать. Так, вы ничего не слышите. Мы сейчас пробежечку сделаем, короче, и придем. Вот от того момента вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. И обратно сюда. Это очень долго. Ну, минуты там, не знаю, 10 минут. А потом, может, снимем продолжение. Кристин, снимем продолжение? Так, потом мы снимем продолжение, она сказала. Ну, пока.